Уже немного устал от подделок. Ну что ж, все равно приезжают. Заказал на машинку термостат. Вот оригинальный должен так выглядеть. Ну, без датчика, правда. Но вон клеймо стоит. Тут его нет. И здесь должны быть надписи. Тут ФПТ. Что тут? Вахлер. Германия. Ничего не написано на этом. И приехал только вот в картонной упаковке. А, еще тут ДФТ какой-то производитель написан на нем. Хотя на оригинале должно быть вот так и завальцовка. А здесь обычный стопорок стоит.